Время тревог проминуло, осталась лишь память грустного сердца. Я мыслью туда возвращаюсь, денно и ночно все памяти сеть расставляю. Здесь я охочусь за каждым мгновением бесценным, раньше потерянным, ныне, увы, невозвратным. Что в тех желаниях былое вернуть невозможно? Гонишься вслед за утраченным временем, смертный, не догоняешь, убита. Вот и теперь я готовлюсь на севере, в дебри лесные, как в старину углубиться, ведь это привычно. Пусть там и зубр наш рыкнет, и в стих прорывается эхо дикого рыка для пущей гармонии песни. Пусть он наполнит строку, чтоб к нему приглядеться, к этому чуду далеких литовских владений. Наше Отечество – край и чудес, и загадок. То ли так Бог пожелал, чтобы все было вольно, то ли по воле волшебной растет все и гибнет, слышится только, как всюду зазывно и нежно пуща мычит. И в ознобах земли еле слышно трепетным листом шуршат вековые дубравы. Кто это видел и слышал, тот скажет, наверное. Музыка наших лесов сладкозвучнее лиры и громового звучания труб, и призывней, и строже. В хоре бесчисленных шорохов этот ведущий голос неистовой крови. Голос охоты, как трепетно слушает сердце. Шум, что в вершинах деревьев, в немой тишине он волною то не спадает, то вновь поднимается в небо.
и брать его надобно силой, грудью на грудь, в рукопашную. Но не обманом. Верит издревле в народе. Он пущу покинет, если с ним в схватке боролась не сила, а хитрость. Вызывает гнев мой и слезы, и боль. Без конца, в одиночку, войны ведем мы за всех, за священное братство. Страшный нас враг осаждает и жаждет под корень нас истребить. Встречая врага на переднем краю, как заставы, мы обескровили. Меч наше тело изранил. Кровь наша реками льется, и путь продвижения вражеских орд замедляет. Mm-hmm.
наших соседей напасть батагом не коснулась. Красный петух не прошелся по стрельчатым крышам. Тихий уют их пока что ничем не нарушен. Лишь потому, что наш край полыхает в пожарах. Вместо того, чтобы помочь нам, они выступают в тесном союзе с пришельцем, советом и делом с ним заодно, полагая на гибели наши, быстро самим вознестись двоедушным спесивцем. Жажда захватов для них же самих уготовит цепи грядущие им и их детям навеки. Перст, указующий грозен, Господь не подкупен, и совершится возмездие всем нечестивым. О, Пресвятая, Пречистая Дева Мария, внемли мольбам нашим и заступись за несчастных, взор обрати свой на наши поля, по которым войны жестокие катят, как волны морские. О, Пресвятая, Пречистая Дева Мария. Thank you.